Ну, существует, на мой взгляд, несколько моментов, которые необходимы для скажем, создания сейлхауса. То есть это такие моменты понимания. Вот. Ну, понятно, что это выход на там, первых лиц э, там, предприятий, там, бизнеса. Вот. Но очень важно, очень важно, чтобы все, эти, все допустим, региональные компании они были промерены, чтобы они за собой имели какие-то цифры. На мой взгляд, это даже считаем, может быть, э, нет разницы, какой технологии это будет промерено, но в любом случае, чтобы это было, чтобы об этой технологии знали. Без этого ну, сложно. Очень важна, скажем, дисциплина экономики компании. Дисциплина ⁇ это отчетность это понимание того, что нужно вовремя там, сдать документы, там, ну, я уже не беру там, акты налоговые, но, скажем, те же самые медиапланы. Каждая компания фактически работает по своим медиапланам. Здесь помимо того, что мы хотим получить права, допустим, на приобретение каких-то рекламодателей, мы должны осозна осознать степень своей ответственности, то есть она возрастает. Мы должны быть готовы в первую очередь к тому, чтобы сделать те медиапланы, которые будут удобны селхаусу в первую очередь. То есть принять их условия и ну, не вступать в противоречия. Потому что здесь э, ну, всем эта в общем -то, система сейчас выгодна, тем более, скажем, региональное телевидение, оно реально может быть и дешевле, и может быть, не побоюсь даже такого слова, эффективнее, чем национальное на каких-то, может быть, отрезках времени. Ну и понятно, что уже существующие селхаусы вряд ли, как говорится, захотят делиться своим пирогом, поэтому Здесь нужно будет определенное мужество тому, кто будет этим заниматься.